Привет! Приглашаю вас на этот расклад. Устраивайтесь поудобнее. Устраивайтесь у моего камелька. Можно у камина моего присесть на это кресло или здесь, как вам удобно. Это будет виртуально. И виртуально-то на самом деле вы сюда придете в духе. А раз вы приходите в духе, это больше, чем на самом деле даже, да? И мы посмотрим расклад для вас на картах Ленорман. Старинный расклад, традиционный. И также карты ангелов. Получим информацию от хранителей вашего рода, от теней ваших предков. Здесь очень серьезно будет, здесь будут подсказки вам. А вначале сделаем традиционный расклад на лиловых и вишневых сумерках. Расклад будет такой. Смотрите, вот такая тема. Есть такой шепоток, да, старинный. Что было, есть и будет. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что дверь откроет, что на порог ступит. Вот такой старинный заговор на то, чтобы посмотреть правду на картах и получить инсайт, то есть информация, которая поможет вам в жизни. Здесь проявится в этих лиловых и вишневых сумерках. Здесь две колоды, чтобы было более глубоко и понятно. И потом это тени ваших предков. Это ангелы-хранители вашего рода. Очень важно, потому что именно когда вы смотрите видео, я прошу высших сил активировать в вашем пространстве именно ваших ангелов, ваших хранителей рода, тех, кто любит вас больше всего, кто заботится о вас. И таким образом мои расклады становятся очень активными, правдивыми для вас и очень так lovingly. Lovingly — это значит с любовью, да? И вот здесь будет для огненных знаков, а это овны, а это львы и это стрельцы. Для знаков стихии земля — это тельцы, девы и козероги. Здесь для стихии воздух, водолеи, весы и близнецы. И здесь для стихии вода, раки, рыбы и скорпионы. Здесь будет вам подсказка от ваших хранителей рода. Откроем через минуту. Давайте так, чтобы вам было все видно. Итак, если вы пришли ко мне сюда, я очень рада. Смотрите, пожалуйста, весь расклад, потому что высшие силы здесь с вами взаимодействуют. Это очень серьезно и в то же время приятно и с любовью. А я буду раскладывать старинную выкладку. Что стучит? Что стучит? По 3 карты. Что стучит в вашу жизнь? Что гремит? То есть вот-вот-вот уже просто хочет ворваться в эту жизнь и помочь вам. Что стучит? Что гремит? Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Что стучит? Что гремит? Что на пороге стоит? Вот уже 3 позиции есть. Что дверь открывает? Что дверь открывает? А ну-ка посмотрим 3 карты, что дверь открывает. И еще одна позиция, в раскладе 5 позиций. Что на порог ступает. А теперь представить себе порог своего дома или порог своей судьбы, да? Потому что порог имеется в виду ваша жизнь. Дом — это представительство вас, ваш дом. Дом — это ваша личность, да? И вот в этот дом можно себе представить такие позиции. Что стучит? Что стучит в вашу судьбу? Как написано в Библии, стучите, и будет вам открыто, да? Посмотрим здесь. Что стучит, девочки? Говорила я о доме, да? Говорила, что мы имеем в виду порог дома, это порог вашей личности, порог вашей счастливой судьбы. И какая карта вначале вышла? Дом. Вы понимаете, что расклад стоит смотреть, он очень-очень важный для вас. Стабильный дом, якорь дом, стабильный дом. Вот что стучит на пороге. Новый стабильный дом, новые стабильные отношения, стабильная квартира, стабильная личная жизнь. Вот что стучит к вам в дверь. А может, это дети в дом, а может, это внуки для кого-то в дом. Во всяком случае, в доме будет новая радость, новая защита. Дом — это защита. Это троекратная защита, потому что якорь тоже защита. Вот посмотрите, какие карты. Вот это стучит.
Самые лучшие карты в колоде. И мы говорили о доме, о пороге. Смотрите, порог вашего дома, вот дверь. Порог вашего дома. Цветы кругом, это означает счастье, сексуальность, любовь, изобилие, высокая энергетика цветов вокруг, счастливый особняк целый. Вот это ваш дом. И на пороге этого дома новая любовь, новое счастье, новая работа, якорь и ребенок. Вот что стучит в вашу дверь. Новая работа, которая принесет новые стабильные финансы, новая обстановка в доме. Кто-то построит новый дом с нуля. Это вообще счастливые люди, если у вас так получается. Итак, вот что стучит. Девочки, если карты будут так называемые негативные выходить, во-первых, у нас есть еще много карт, чтобы их объяснить. А во-вторых, так называемые негативные карты – это просто предупреждение, больше ничего. Все карты хорошие. Итак, это было стучит, что гремит. То есть, что хочет вам сказать карты, что они хотят вам сказать. В профессии много работы, и профессия по судьбе. Луна – это карта судьбы. Как научил меня Джон, Луна – это хранители вашего рода, это тени ваших предков. Это таланты, которые вы унаследовали, родовые таланты. Это ваша счастливая судьба, это ваша дорога жизни. Луна дает такую узкую серебряную дорожку. Именно ваша субъективная, ваша идеальная, ваша индивидуальная жизнь. Вот это чаще всего показывает Луна. Ну, принято сказать эмоции. Мама, кстати, мама это и есть тени предков, да. Но здесь больше речь идет о том, что карта Луна по астрологии вообще всегда она показывает ваши таланты. Вам быть предпринимателем. Ну, знаете, если вы работаете на работодателя, вы тоже предприниматель, потому что каждый человек, который ходит на работу, он обязан продвигать сам себя. То есть вырабатывать свой профессионализм, да, свои какие-то качества профессиональные, свои квалификации поднимать. И это даст вам новую карьеру, взлет карьеры, новую удачу. И карта метла – это, конечно, много работы, много индивидуальной работы, которая вам принесет счастье, серебро, много денег. Но еще, может быть, для некоторых проиграется, что это нужно почистить ваше пространство, почистить ваш дом от негатива любого, который мог задержаться. Луна тоже очищает. Луна – это карта очищения от негатива, потому что там живут наши предки, они нам помогают. Очищение от негатива. А также тотемное животное леса идет своей дорогой. Идите своей дорогой, вы прекрасны. Так, огонь немножко у меня дает такой звук, ну, такое качество этого камина. Не знаю почему, но так трещат всегда поленья. Может, потому что они сухие. Ну, вы слышите, дайте мне знать, или вам хорошо слышно. Здесь огонь, я специально зажгла огонь, чтобы очищать вас от негатива. И не зря я это сделала, потому что здесь вам нужно очиститься от негатива. И любое мое видео, оно обладает автоматическими такими возможностями очистить вас от негатива. Здесь я вижу счастливая судьба, много хорошей работы. Я вижу, что вы пойдете своим путем. Вот что гремит. Гремит судьба, сказать вам, у вас будет счастье. Вы индивидуальность, проявите свою индивидуальность. И эти тоже карты говорят, что Вселенная и другие люди хотят увидеть всю вашу красоту. Украсьте с собой свою улицу, свой город, свой дом. Этот расклад говорит. И у вас будет счастье. Это что гремит. Итак, было, что стучит, что гремит, что на пороге. Что на пороге стоит. Вот, что у вас на пороге стоит. Может быть, это предупреждение, если карты сложные. Мы посмотрим, какие карты, правда? Что на пороге стоит. Но это карта дерева, это карта жизни. И вот что растопит ваше сердце. Такое зимнее дерево, красивое, да? Синий такой красивый цвет. Растопит ваше сердце подарки. Это кольцо, подарки судьбы, и скоро они будут. Карта коса – это настало время урожая. Что на пороге стоит? Подарки судьбы. Милый даст кольцо, милый даст подарок, милый посвятит свою жизнь вам. Ваш любимый сделает предложение, будет с ним встреча, исчезнут качели или преграды, препятствия, третьи лица, которые, может быть, мешали. Самые лучшие светлые силы убирают весь негатив, потому что карта коса именно в этом сочетании говорит, что вам нужно убирать негатив из вашей жизни, потому что это дерево вашей жизни. Вам нужно убирать негатив из вашей жизни, вам нужно избавляться от врагов. Этот огонь исцеляет, очищает.
вас от негатива, а также эта коса убирает всех врагов, дает им обратку, уводит этих врагов в никуда, в небытие, потому что злые люди, которые другим копают яму, обычно в нее и попадают. И об этом карта коса. Сама судьба истребляет, уничтожает всех ваших врагов, потому что вам сейчас нужно очищение души. Может, вы потеряли силы где-то, может, вы истощились, может, вам сейчас нужно избавление от каких-то врагов. И это будет для вас не просто избавление, это будет для вас подарок судьбы. Потому что карта кольцо – это подарки судьбы. Вот что у вас на пороге стоит. Смотрим дальше. Вот эти три карты будут говорить там дальше о предсказании так. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. А это, что дверь открывает. Что дверь для вас открывает? А ну-ка смотрим. Еще одна карта лисы. Значит, это самое сильное место силы в этом раскладе. Если карты в раскладе повторяются, они хотят вам сказать что-то особенное, очень важное. Здесь две колоды, лиловые и вишневые сумерки. И обе колоды одинаковые. У нас уже одна лиса была, вот она, из вишневых сумерек. А это ваша зрелость, ваш зрелый ум, ваша зрелая красота. Не обращайте внимания, что там говорят. Есть такие, к сожалению, общества, где считается, что возраст – это недостаток. Нет, это ваше достоинство. Это красота души и тоже внешняя идеальная красота. Две лисы, а значит, вам нужно проявлять свою яркость, проявлять свою смелость, проявлять свою способность во всем. Не стесняться себя, а наоборот, показывать свою красоту. Так делает лиса. Здесь тотемная лиса, и она вышла дважды. Это самая сильная карта. Что вам дверь открывает? Ваша яркость, ваша харизма, ваше умение себя проявлять в профессии, а также и в любви. Почему в любви? Потому что между двумя лисами у нас карта аисты. А карта аист – это счастливая женская судьба, счастливая семья, женская мужская судьба и перемены в личной жизни, когда уходит одиночество, и вы становитесь счастливы в личной жизни. А также башня вместе с лисой – это то, что вы будете успешны в карьере. Вот что у вас на пороге стоит. Замечательно, я очень рада. Итак, еще одна позиция. Вот это, что на порог ступает. Вот это, что порог, что открывает дверь, да, вот это, что открывает дверь, а это, что на порог ступает. Вот дверь открыта, представьте себе ваш дом. Вот этот предыдущий расклад открывает дверь в ваш дом. То есть что входит в дом? Счастливая профессия, финансы, изобилие в финансах, а также счастье в личной жизни. Потому что это была позиция, что дверь открывает. Дверь вашего дома открывает счастливые финансы, успех в работе, потому что башня – сигнификатор работы, а также перемены в личной жизни. Это может быть, вы дом купите, квартиру купите, переедете в какую-то страну лучшую или город, съедете с любимым человеком. Вот что у вас дверь открывает, да, в вашем доме. Потому что в этом раскладе сигнификатор – это дом. И именно эта карта и вышла в первом раскладе, в первой позиции. Итак, что у вас на порог ступает, на порог вашего дома? Вот что ступает: мудрость, разговоры с любимыми людьми, встречи, беседы, приятные отношения с друг другом, а также успех в делах, потому что переговоры какие-то будут решаться. Может быть, дела в суде будут решаться, у нотариуса, в городских властях, где-то в международных проблемах или вопросах. Может быть, визы долго не было, сейчас ее получите. Может, вы получите ключи от вашего дома, ценные бумаги будут решаться. И открываются дороги наконец. Потому что карта развилка, она имеет много значений. Если карта развилка выходит с картой крест, там, может быть, и предки рода говорят к вам, или же негативно вас показывается. Но карта дороги и развилка вместе с картой ребенок, кстати, ребенок повторился 2 раза, значит, это место силы. Карта развилка вместе с картой ребенок говорит, новые дороги открываются. Открываются новые дороги на любовь, на успех в делах и на счастье. И будут идти очень успешные переговоры, и открываются новые дороги. Новые дороги к счастливому дому. У меня есть такая красивая чистка, она называется «Строим дом
по новому адресу, на новой улице, в котором будет успешно и радостно жить. У меня есть такая чистка, я его давно сделала, но она очень и очень важная. Там я открываю эзотерический канал «Дом по новому адресу на новой улице». Очень важная чистка для открытия дорог. Кому нужно, пожалуйста, получайте от нее помощь. Кстати, все мои чистки безоплатные, я ничего не продаю. Итак, что вы здесь видите? Открываются дороги дважды, ребенок дважды проходит, это тоже место силы. Открываются дороги на любовь и успешные финансы, на счастливый дом. А в этом раскладе карта ребенок повторилась, а также повторилась карта лиса. А ребенок вместе с лисой означает, что у вас будет новая работа и счастливые финансы, и вы обновитесь, то есть ваша личность обновится. Это говорит о том, что у вас будет, например, новая прическа, новое платье, новая красивая фигура, новая жизнь, вы обновитесь как личность. Теперь начинаем смотреть карты ангелов. Сейчас в этом видео я прошу ваших ангелов войти в ваше пространство, и вы ощущаете, что ангелы появляются в вашем пространстве. Вы можете это ощущать чисто энергетически, или же запахом, или же какой-то легкой энергетикой, или же даже в теле, например, плечи опустились. Это значит, ангелы положили руки на ваши плечи. Это для знаков стихии огонь. Львы, овны и стрельцы. Написано на карте «Празднуй». А вы давно не праздновали, а вы вот не умеете праздновать свою жизнь, вы умеете только работать тяжело, да? Вам все дается тяжело. А здесь написано «Празднуй», умей праздновать. Уметь праздновать, конечно, это не напиться, там, бутылку виски выпить, да? Или же уметь праздновать, это не означает только кому-то что-то сделать хорошее. А уметь праздновать, это праздновать свою жизнь каждый день. Каждый день утром думать, какая я счастливая, я вижу этот мир. И тогда судьба начнет давать вам подарки. Тогда судьба начнет давать вам и деньги, и любовь, и все, что вам нужно. Написано на карте Celebration. В эту карту нужно войти, почувствовать себя вот такой нарядной, красивой, успешной. И у вас, уважаемые знаки стихии огонь, обязательно будет повод, чтобы праздновать. Написано так, значит, будет повод, чтобы праздновать. А повод, чтобы праздновать, это успешная работа, это счастливая личная жизнь. Теперь, видите, как хорошо вышло, да? Теперь знаете, что если вы относитесь к стихии огонь, нужно продолжать смотреть видео, потому что та стихия, которая вами руководит, это может быть стихия по Солнцу или по асценденту, или по Луне. По всем нужно смотреть параметрам. А все остальные стихии тоже есть в вашей карте рождения, то есть в вашей жизни. Без какой-то стихии вы не можете жить. Все стихии нужны, все стихии важны. Поэтому продолжайте смотреть, и здесь получите дополнительные подсказки. А главная подсказка здесь будет для людей, для моих любимых слушателей, кто относится к стихии Земля. Это Тельцы, Девы и Козероги. Вот что говорят вам ваши ангелы. Написано dreams, либо же мечтай. Мечтай, и это правда, потому что когда мы правильно мечтаем, мы визуализируем свое счастливое будущее, то есть мы проектируем свою счастливую судьбу, мы делаем, творим свою реальность, да, это очень важно. И эта реальность, когда мы раскрашиваем разными красками, мы в нее входим в эту проекцию и начинаем проживать свою счастливую судьбу. Так говорят ангелы. Посмотрите, здесь вы проектируете свою счастливую жизнь. Загадайте эту карту. Представьте, как наяву все, что вы сейчас для себя хотите, и ваше желание 100% сбудется. Так говорит эта карта ангелов. Написано «Мечтайте, и ваши мечты сбудутся». Вот такое простое, лаконичное, одним только словом, но очень важное, как заклинание, как молитва, как оберег. И обязательно сбудется ваша мечта. Это было для огненных знаков, вернее для земных. Но для огненных тоже, это дополнительная подсказка для всех знаков. Теперь эта карта ангелов, которая просто язык ангелов, да, будет для стихии воздух. Если вы относитесь к Весам, Близнецам или же Водолеям, здесь для вас будет основная подсказка. А другие карты ангелов будет дополнительная подсказка. Итак, ваша основная подсказка. Написано гармония. Видите, harmony или же гармония. В вашу жизнь сейчас входит гармония. Что это означает?
Если вы ссорились с любимым человеком, потому что не понимали друг друга, вы и он хотели одного и того же. Вы и он хотели счастья, но не получалось объяснить друг другу это, потому что у каждого человека свой язык. Это язык предков. Это язык предков. Поэтому нам, чтобы договориться с друг другом, нужно как бы открыть свой ум, чтобы научиться понимать язык другого человека. Может быть, это тот же язык, русский или турецкий или английский, тот же самый язык. Но у каждого человека свой язык, своего понимания каждого слова, свое понимание образов. Поэтому я говорю, мои расклады, они как индивидуальные. Почему? Потому что каждое мое слово вы поймете по-своему, субъективно. Точно так же, когда вы с человеком или ссоритесь, или договариваетесь, каждый говорит на своем языке. И чтобы услышать язык другого человека для бизнеса, для дел, во время переговоров или во время беседы с любимым, нужно быть открытым к пониманию другого языка, что на самом деле и просто, и сложно одновременно. Просто потому, что нужно просто иметь открытый ум, без этих зажимов, без этих клише, установок, всяких установок нам навязанных. А сложно, потому что сделать это сложно. Нужно переступить через себя. И вот эта карта говорит, если вы это сумеете, у вас будет гармония, успех во всем. Что вы для себя хотите? А сейчас загадайте, что вы для себя хотите. Скажите это вслух или внутренним голосом, и у вас это произойдет. Будет прекрасная работа, или же это на любовь. То, что загадали, то и сбудется. Вот так, мои любимые, уважаемые воздушные знаки. А эта карта будет для водных знаков. Но все другие знаки тоже смотрите, потому что здесь для вас дополнительная подсказка. На карте написано содружество, созвучие, что еще? Когда мы объединяемся в одно, например, когда он и она соединяются, получается одна личность. Да? То есть две половинки, так называемые. Написано на карте union, или же содружество, или это вместе быть с тем, кого любите, о ком заботитесь, или же вместе быть с работой, которую любите. Ведь можно быть женатым на работе, в этом ничего плохого нет, если вы работу очень-очень любите. Но если вы женаты на нелюбимой работе, это очень токсично, тогда работу нужно менять. На карте написано union, это означает, что с любимым человеком вы будете одним целым, одно целое. И здесь ваша фигура, она такая свободная, раскрепощенная, раскрытая. Эти колонны представляют успешную жизнь. И в голове у вас лотос. Лотос – это символ счастья, благополучия, изобилия. Видите, у вас в голове лотос. Это означает, что мысли к вам будут приходить только конструктивные, что вы будете добиваться только счастья, только успеха во всем. Это значит, что вам повезет в том, чем вы занимаетесь. Это означает, что если вы до сих пор одиноки, вы обязательно найдете человека, с которым вы будете очень счастливы. Вы найдете его, потому что высшие силы, ваши ангелы сведут вас вместе. Только будьте открыты, не бойтесь показывать себя миру, ищите, и будет найдено. Обязательно. Есть очень много людей, которые вам подойдут. И все зависит от того, как вы будете искать. Но во всяком случае карта говорит 100% для всех знаков воды, а это раки, рыбы и скорпионы, вы обязательно найдете свое счастье. Вы обязательно найдете человека, с которым вы будете созвучны, и вы соедините свои жизни вместе, вы соедините свои истории вместе, родовые истории, ваши дома соединятся, ваши финансы соединятся, и вы станете богаче в 2 раза, и вы станете счастливее в 2 раза, потому что в 2 раза сильнее, потому что 1 плюс 1 будет 2, то есть дважды все, да? Вот так классно на этой карте все сказано. У вас будет содружество вас и ваших целей. Union – это стремление к тому, чего вы хотите для себя. И то, чего вы для себя хотите, соединится с вами, а значит, будет вас продвигать по жизни, и высшие силы будут толкать вас к успеху. Вот такая замечательная карта ангелов, и это то, что хотели вам сказать здесь ангелы. Вот так, девочки и мальчики, дорогие, не уходите, пока я собираю карты, потому что сбор карт, он литургический, да? Я уже слышала, мне мои приятели, мои дорогие друзья говорят, что уже повторяют за мной. Ну, тот, кто создал метод, тот ими имеет право пользоваться, и тогда метод будет работать для слушателей. Каждый эзотерик должен свои методы создавать. Это мой метод. Сбор, литургический сбор, потому что я литургический священник, я священнослужитель, и
этим занимаюсь профессионально, и это мой авторский метод. Итак, здесь ангелы идут назад в свою коробочку, а когда нужно будет, они опять будут нам служить. Напишите мне, пожалуйста, в комментариях, как вам понравилась эта выкладка. Я еще раз ее повторю, вы можете ее делать вместе с игральными картами, если у вас других нет карт. Это очень просто. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог ступает. Вот такая красивая присказка, старинная. Этой присказке, наверное, больше 1000 лет. А я вас всех люблю, обожаю. Всем желаю счастья. Это у меня разделитель колоды, потому что иногда я использую колоды разделенные. В этом случае я использовала вместе. И всех вас очень люблю, обожаю. Всем желаю счастья. Приходите на мои видео, старые, новые. Везде для себя получите помощь. Приходите, когда вам хочется побеседовать с лучшим другом в моем лице. Когда вам нужна подсказка от моих карт, и вы всегда, гарантированно, вы всегда с пользой для себя на моих видео проведете время. А я вас всех люблю, обожаю и служу вам верой и правдой. Кому нужны уроки, обращайтесь ко мне на сайт. Можно найти мои уроки у меня на сайте, и переход на сайт есть под каждым видео в описании видео или же о канале. Кому нужно, меня найдет. Уроки всегда нужно получать от автора. И если работа автора вам нравится, конечно же, уроки вам помогут. Я вас очень люблю, желаю вам счастья, до скорой встречи.